Просим о помощи, чтобы нам смогли помочь собрать эту сумму, как бы непосредственную для нас. Нам уже и так помогали. Мы благодарим всех, кто нам пришел, пошел навстречу. Люди откликнулись. Мы так были рады и благодарны всем. Потому что приходили и дарили подарки. Подарки ребенок был такой счастливый, что к нему приходили гости. И суммы приносили деньги. Мы смогли собрать данную сумму и отвезли его на лечение. И вот после этого лечения мы начали делать первые шаги. Он молодец, он старается, он сам он очень упорный, потому что он может часами ходить по лестницам. Это, это не взрослый человек, каждый. Он видно, что он устал, он все равно поднимает ноги через силу, переступает идет дальше. же и на улице он упал, отряхнул коленки и руки и пошел дальше. Вот. Он сам борется, он сам пытается, он хочет, и он показывает нам, что родители не останавливайтесь, идите дальше, я готов, я буду идти дальше с вами.